Всем привет, танкисты! Сегодня у нас в гостях довольно сильная машина, внушающая страх одним только видом. Это ПДСАУ 9 уровня Германии Jagdtiger. Jagdtiger способен на многое, но даже зная все его сильные стороны, геймплей не так прост, так как слабых сторон у машины тоже хватает, в чем вы сейчас и убедитесь. Начнем обзор этой ПДСАУ. Технические характеристики. У этого агрегата есть очень внушительный запас прочности в 2100 единиц и довольно неплохой обзор. В базовом состоянии равен 390 метров, что очень достойно по меркам ПТСАУ 9 уровня. Если же говорить о выживаемости, то в нашем случае все совсем относительно. Довольно толстая лобовая броня рубки позволяет участвовать в штурме обороны противника, а мощное и точное орудие позволяет наносить уверенный урон. Однако борта и корма уязвимы из-за тонкого бронирования под малыми углами наклона. Кроме того, из-за больших габаритов Jagdtiger обладает высокой заметностью. Конечно, за условно мощное бронирование и огромные габариты мы сполна расплачиваемся подвижностью. Максимальная скорость у Jagdtiger неплохая – 38 км в час. Но не все так хорошо. Из-за низкого соотношения лошадиных сил на тонну веса разгоняться до максимума эта ПТСАУ может только при спуске с горки, да и маневренность оставляет желать лучшего. Закрутить наши ПТСАУ сможет даже тяжелый танк со средней подвижностью. Поговорим о орудии. Вооружение этой немецкой ПТСАУ вселяет страх в сердца противников. Орудие у Jagdtiger обладает мощным альфа-страйком, а быстрая скорость перезарядки не раз спасет вас в бою. Также эта ПТСАУ может наносить почти 3000 единиц урона в минуту. Показатели пробития несомненно вас порадуют. Стандартный бронебойный снаряд ПТСАУ Jagdtiger может наносить урон практически всем, особенно если вы будете выцеливать уязвимые зоны противников. В бою вас несомненно порадует точная топовая пушка Jagdtiger. Это ПТСАУ отличный снайпер за счет быстрого сведения и хорошего показателя разброса на 100 метров. Конечно, есть и небольшой минус. Минус этот стабилизация. Стабилизация нас немного подводит. Главным недостатком этой ПТСАУ в плане вооружения можно назвать только углы вертикальной и горизонтальной наводки. Суммарных углов вертикальной наводки в 20 градусов при нашей подвижности и габаритах сильно не хватает. Поэтому будьте готовы к тому, что придется очень часто крутить корпусом и переводиться. Для простоты восприятия и понимания геймплея выделим наиболее явные преимущества и недостатки Jagdtiger. Из достоинств это мощное и точное орудие с отличным уроном в минуту, отличная лобовая броня рубки 250 мм, большой боекомплект, большая масса, которая позволяет применять таран, и огромный запас прочности. Из недостатков это слабое бронирование корпуса и бортов, большие габариты и слабая маскировка, очень плохая подвижность и довольно посредственные углы вертикальной и горизонтальной наводки. Оборудование. Установка дополнительных модулей играет далеко не последнюю роль. Дополнительные модули позволяют существенно увеличить исходные параметры машины. В данном случае на танк Jagdtiger оборудование лучше устанавливать следующее. Досылатель. Досылатель уменьшит время перезарядки орудия. Усиленные приводы наводки позволят быстрее сводиться. Улучшенная вентиляция улучшит все основные характеристики танка. Однако тут стоит отметить, что пока у вашего экипажа не изучены перки на обзор,
Последний пункт есть смысл заменить на просветленную оптику. Обучение экипажа. Действенным способом усиления своего танка является прокачка экипажа. Для ПТСАУ Яктигр перки следует качать в следующем порядке. Для командира: шестое чувство, ремонт, боевое братство, орлиный глаз. Для наводчика: ремонт, снайпер, боевое братство, плавный поворот башни. Для механика-водителя: ремонт, виртуоз, боевое братство, король бездорожья. Для радиста: ремонт, радиоперехват, боевое братство, пожаротушение. Для заряжающего: ремонт, отчаянный, боевое братство, интуиция. Для второго заряжающего: ремонт, бесконтактная боеукладка, боевое братство, интуиция. Снаряжение. Если игровой валюты у вас немного, берите малую аптечку, малый ремкомплект и ручной огнетушитель. Но так как на этой ПТСАУ приходится получать довольно много урона, то лучше возить на Яктигр снаряжение в виде большой аптечки, большого ремкомплекта и автоматического огнетушителя. Тактика игры. Точность и скорость сведения нашего орудия позволяет регулярно наносить урон даже тяжем 10 уровня на расстоянии. Наше орудие обладает небольшим разовым уроном, но высоким уроном в минуту. Поэтому нужно как можно дольше находиться в перестрелке с противником. У Яктигра слабое бронирование корпуса, поэтому в корпус нас будут пробивать даже танки 8 уровня. Следовательно, корпус нужно прятать за холмы, развалины, разрушенные стены и принимать на рубку. Например, на карте Заполярья есть спуск к месту битвы тяжей. Став наверху и спрятав корпус, можно успешно набивать дамаг. В таких условиях можно сдерживать 2-3 противников. И Яктигр очень хорошо держит территорию сверху. Углы вертикальной наводки позволяют кидать по нижним целям, а рубка будет держать удар. У этой ПТ слабые борта, крыша и корма, поэтому выстрел артиллерии под слабым точкам иногда проходит с пробитием. Из-за слабого корпуса следует искать укрытие, чтобы выставлять только рубку и активно использовать углы вертикальной наводки. В городе Яктигр грозное оружие, но на открытых расстояниях этой ПТСАУ легко одолеть противников.